Новый помощник из мира Dyson. Это циклонный пылесос от фирмы Brayer с максимальной мощностью всасывания. В комплекте есть насадка для мебели, щелевая насадка, а также паркетная щетка. Пылесос оснащен большим контейнером для мусора объемом 4 литра, а также имеет длинный шнур 5 метров. Это очень удобно при уборке больших помещений. Одно из преимуществ этого пылесоса – это многоступенчатая фильтрация, которая позволяет задерживать почти всю пыль, предотвращая обратный выброс в воздух. Еще в этой модели пылесоса вы можете самостоятельно регулировать мощность всасывания. Я до сих пор под впечатлением, как он справился с крупами. Пылесос заказать можно на Валбере, с артикулом поделилась.